Если собираетесь куда-нибудь, я укажу вам верный путь. Кто я такая? Повторите еще раз. Якарта! Даша и Башмачок несут гостинцы Диего и маленькому ягуару в туристический лагерь в тропическом лесу. Ну что ж, я знаю, как дойти до туристического лагеря. Сначала надо пройти через ореховый лес. Потом через Исин огород. Ну а дальше будет туристический лагерь. Итак, запоминай. Лес, огород, туристический лагерь. Повторяй вместе со мной. Лес, огород, туристический лагерь. Лес, огород, туристический лагерь. Лес, огород, туристический лагерь. Так и скажи, Даша. Сначала надо идти в лес.